Мне еще Молодцы, надо да, разбираться, да, чтобы смотри, понять, кто ты такой. Ты уже, ты уже да, со мной, да, вот с тобой уже не надо разбираться. Не надо вот уже. уже все Хорошо. Я думаю, что ты здесь лишний человек в нашей стране. Спасибо. В твоих, э, из твоих да. уст это похвала. Я думаю, что мы с тобой разберемся, и... кто в этой стране лишний, а кто не лишний. Собираться и ехать куда-нибудь, да, в Бандеру. Да, да, туда, да, да. Туда, мы мы это с тобой встретимся в суде и обсудим, лишний в этой Ой, стране слушай, или нет. Давай, давай, да, я прошу. Тебя... О, старый знакомый. Главное, очки. Серьезно? Очки вот ну, все, снял. Я помнил, все, я вспомнил. вспомнил Будут вспомнил. нам сейчас рассказывать о величии Буду великоросов вам и преступлениях малоросов. А вы будете нам рассказывать о величии Бандеры и об убийцах uh -huh. евреев на львовских погромах. Да, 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 да. да. Согласен. У, вот бедных евреев Давайте. там убивали именно на львовских погромах. Именно. Да, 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 да. да. Uh -huh. Можете посмотреть, все есть в открытом доступе. Все есть в открытом, да. Конечно, конечно. конечно. Можете прославить, можете да, даже. Я хребнуть. понял, это Ев вашей... евреи, евреи никогда никого не убивали. Нет, Такие нет, были белые убивали. И пушистые. Убивали. Мы всех убивали. Всех, всех. Прям, всех. Понял. Слушай, я думаю, тебе надо собираться ехать туда во Львов обратно. Во Львов обратно. Я там не был никогда. Да. Но я обязательно съезжу, а, посмотрю, что там такое. Побываешь там, Почему побываешь. нет? Говорят, красивый так, город. Там, вот туда к своим братьям туда. Так туда. а куда вы к своим братьям будете возвращаться? В так Россию, а я наверное. Я у себя дома. Я у, я у себя дома, я на своей родине. А, вы уже дома? Ну конечно. Понял. А откуда такая у вас дома любовь к России? А вот проснулась. тебе надо, а тебе надо на К на этим великоросам. Наступил. Откуда у вас такая любовь а проснулась? Везде. А я люблю, да, я люблю великоросов. Люблю. Да, они да. Я это они заметил уже прошлый раз. По... Они, по они в погромы не, убивали, убивали, не устраивали. У них черной они сотни убивали. не было. Да, никого не убивали. И сейчас они никого не убивают. Черная сотня устраивала погромы на территории Украины. Скажите, а вот эти великороссы сейчас они кого-то убивают или сейчас они тоже никого не убивают? А скажите, а малороссы ваши убивают евреев или нет? Сейчас? Я думаю, что да, да. А есть такие факты? Нет, ну сейчас-то, конечно, нет. Сейчас им это не выгодно. Конъюнктура не да, им не выгодно это сейчас делать. А вот почему они тогда это делали? Вот это тоже пригрел хвост здесь в Израиле, понимаешь, сидишь и получишь косвенно Израиль, вот так же точно. Да, что, да, что, да, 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 так да, да интересно. Так почему сейчас они евреев не убивают, а тогда убивали? Вы не знаете? Очень интересно. Кто? А сейчас не выгодно. Сейчас. сейчас а тогда было выгодно. -то а почему, думаешь, не пускают Зеленского сюда? Как думаешь, почему? А, это пускай Зеленский этот вопрос выясняет. А пускай Зеленский. Ну да. Почему а меня почему должен Украины волновать не помогает Зеленский? Править? А почему Израиль не помогает? Это мы в Крыму? прошлый раз уже обсуждали. Меня интересует другой вопрос. Ну, Нет, а давай еще раз. А, вдруг еще раз? Нашло... Будем повторяться. А Симон... а Симон на Да, давай. Ага. Ну давай, скажи. Я мне, понял, да. Почему? Что почему? Ну почему Израиль не, не поставляет оружие Украине? Почему? Не поставляет. Ты говори за себя, а не за Израиль. Ладно? Ты же не представляешь, Я что ты Израиль. Я за Израиль говорю. Нет, тебе нельзя я говорить за, Изра... за Израиль. Это позор, когда такие люди, нет, как могу, ты, говорят за Израиль. Я могу говорить, за вот тебе нельзя говорить за Израиль, это точно. Я в... за Израиль не говорю, я говорю только за себя. Ты же не еврей, ну зачем ты лезешь? Я ты не более еврей. Ты я Бандеру. здесь живу, я гражданин Израиля. Скажи, Банд... Скажи, Бандера, он положительный герой или нет? Он герой? Мы разберемся бандера. об этом с тобой, так сказать, не, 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 не. не О, в чат рулет. Вот это вот, ну-ка, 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 давай, давай, давай. Давай, давай. Скажи мне, Бандера, герой или нет? Чей? Твой? Чухевич? Нет, твой я спрашиваю. А, герой? Мой? Слушай, да. я вообще как стараюсь себе тоже? не делать кумиров. Хорошо, я следую тебе, указаниям религии, не Что? делай себе кумиров. Кто для тебя? Кто для я тебя? думаю, Шухевич и Бандера это были люди. Люди? Да, люди. Ах ты, моя, ах ты мой миленький, ага. какой ты хороший. Да, Слушай, а тебе я этого сказать, молодец. конечно, не могу. У меня большие сомнения, молодец. человек ты или нет. Молодца. Это Молодца. мне еще надо разбираться, чтобы понять, смотри. кто ты такой. Ты уже, ты уже да, со мной, да, вот с тобой уже не надо разбираться. Не надо уже. Так уже все понятно. Хорошо. Я думаю, что ты здесь лишний человек в нашей стране. Спасибо. В твоих, из твоих да. уст это похвала. Я думаю, что мы ты с тобой разберемся, и... кто в этой стране лишний, а кто не лишний. Собираться и ехать куда-нибудь туда в Бандеру Да, да, туда, да, да. Туда. да. Так, мы мы это с тобой встретимся в суде и обсудим. Лишнее в этой Ой, стране слушай, или нет. Давай, давай, да, я тебя прошу, давай. Не, не будем встречаться давай в, в суде. Давай суде, давай, давай без этого. Не, ну ты а сказал, ты, что ты, я ты, должен ты, ты, собираться и всегда... ехать из этой страны. А почему? А а то, да, и мое мнение, По такой, национальному признаку, ехать. да, потому что я не еврей. Я... Мнение, что я... Ты... Нет, ты сказал, что, ты что не я не еврей, не, еврей и я должен ехать из этой а, страны. Ты не еврей. Нет, да. я. Это факт. Это ты и сам Значит, сказал, у, у неевреев нет права жить не в этой стране, поэтому они должны уезжать. обычно С такими убеждениями как у тебя ты должен собираться и ехать. А с какими убеждениями? С какими убеждениями? что Шухевич и Бандера это ну, да, люди, люди, как ты сказал, да, люди. это люди, Люди, да, это люди. Люди, да. А вот, ну, по моему мнению, здесь не... мнение, а тебе здесь не место. На мое мнение тебе здесь не место. Вот так. Вот может я тебе ясно, тысячу раз повторюсь. Это твое личное на мнение. На мой взгляд. Это, да. Да, мое личное мнение, что тебе надо отсюда. Ну, твоих мнениях похвала. Давно мне такой похвалы никто рад. не говорил. Я Знаешь, рад. как бы я доброе рад. слово и собаки приятно. Я рад, я рад за... ну, собаки, да? я да? не думаю, что ты можешь претендовать на звание но... собаки. Я не могу нет, я не думаю. Собака слишком... Собака, да. Для это... тебя Замечательно, знаешь. Челюсти. С собаками проблем нет. В этом С собаками мире. нет? Нет. Абсолютно. Ну, как-то так. Да. Ладно. Не Ладно, я думаю, мы еще пали нашу беседу. Мерзавцы... Я думаю, что... Еще раз, тот же мерзавец, а? Я, видишь ли, уезжать должен куда-то. Мерзавец объясняет, что мне в Израиле не место.